Смешать 100 грамм смолы и 50 грамм отвердителя в пластиковом или бумажном большом стаканчике. Хорошо перемешиваем между собой около 2-4 минут. Распределяем прозрачную смолу. Переливаем поровну примерно по 16 грамм в 9 маленьких стаканчиков. Хорошо взбалтываем баночки с красителями. В 8 стаканчиков добавляем любой цветной краситель. Количество капель добавляем по усмотрению, около 5-10, в зависимости от того, какой насыщенности хотите получить цвет. Краситель в виде порошка добавляем на кончики шпателя с горкой, около 1-2 горок, в зависимости от объема смолы в стакане. Тщательно перемешиваем. В пустой стаканчик сначала выливаем часть, примерно 1/4 золотой смолы. Далее на нее поочередно друг на друга выливаем часть остальной цветной смолы из каждого стаканчика, в том порядке, в каком вам нравится. Процедуру можно повторить еще раз. Заливаем молд в хаотичном порядке от края. Аналогично для второго молда. Быстрыми движениями проходимся горелкой, наслаждаемся процессом стягивания рисунка к центру. Важно, нельзя перемещать даже незначительно молд с места на место до полного застывания смолы. Застывание происходит в течение 24 часов.